Доброй ночи всем, кто случайно или не случайно наткнулся на это видео в интернете. Я снимаю его 26 июля 2015 года, город Костерево, Владимирская область, микрорайон Полевой. Московское время, мы можем сейчас определить это по телевизору, как бы включен Россия-24, там показывается время, московское время, которое в Костереве также является действительным, 23:59. Я хочу, чтобы вы посмотрели сейчас на улицу. Приходим на улицу. Горят фонари, как вы видите. Давайте посмотрим. Так, вот здесь. Это улица 40 лет октября. Время почти 12 часов. Внимание. Минуты через 2 мы увидим, что освещение исчезнет. Там магазин «Магнит». Вот он. У него там свои огни есть. Там стоят машины. Парочка машин. Там вон дорога. Вдоль нее горят фонари. Так вот. Это улица 40 лет октября. Вот фонарь. Очень близко здесь находится. Он горит. Сейчас он должен погаснуть, как и все остальные фонари на улице и во дворах. Смотрим. С минуты на минуту ждем. Вот этот момент. Обратите внимание. Все. Темнота. Горят только большие огни от магазина «Магнит» и окна. Так, вон там у нас что? Тоже окна. Давайте посмотрим, сколько времени. Они пунктуальны в отключении. Ровно 12 часов 00 минут. Это такая ситуация продолжается уже более месяца, я думаю, где-то. Более месяца. Стабильно. Ровно в 23:00 освещение дается, включаются фонари. В 12:00 они гаснут. Всего лишь час. С 11 до 12 вечера, ночи пропадает уличное освещение. Исправно. Очень пунктуально в этом вопросе. Хотелось бы, конечно, прояснить ситуацию. Почему происходит подобное в нашем городе Костерево? Почему отсутствует уличное освещение в те часы, когда оно, я думаю, было бы не лишним для горожан? Во-первых, это создает массу опасностей, дорожно-транспортных опасностей. И, я думаю, криминальная обстановка в городе от этого лучше не становится. Власти, горожанам, жителям города, не было дано никаких разъяснений от властей, почему подобное происходит с завидной регулярностью. В летний период отсутствует уличное освещение в городе Костерево. Вот такие дела. Темнота. Смотрите еще раз. Темнота. То, что видели вы с освещением, а что без. Так. Вот так вот у нас все темно здесь. Там едет машина. По темной дороге, не освещенной. Около магазина «Магнит». Темнота. Собственно, все.